Ой, блин, ой, блин. Что? Сашка! Сашка! Я смотрел, куда он вильнет, блин. Бензин. А он туда? А это пожар? Ебаный же в рот, когда этот светофор-то загорится, заебали. Слушай, тут этот джип предложили мне. Машину предложили. Это что такое было? Заебись, блядь. Погоди. Блять! Попалась. Все. Катя, в порядке? Все красные собрались. Бля. Хорош. Ой-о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 й. Ёпарасоте! Блять. Ой, блять. Пиздец. Ой, подождите. Ужас, блядь. Чуть в нас не попал, а. Это Урод, вот от блядь. Нивы! От джипа отскочила, блядь.
Это сердце храня, белый лишь первый ход, увидишь, это я. Тормози, останавливайся. Пошли быстрее. Да, поможем. Ехай, бля, они две машины встретятся. Ебаные. Осторожнее, мало сорвется, блин, не ходи. Но в череде преград, и если будет свет, отмечу душный, буду крайне рад. На небе проблески, ветер гладит кожу ласково. Скандалы веры разгораются часто. Наш брат силен, как никакой другой на этом свете. Каждый обратится к Господу со временем, поверьте, вера не в строениях. Ох, блядь. Пиздец, ел. Эх, нихера. О, придурок! Блядь. Все, вызывай нахуй МЧС, блядь. Все.